Всем привет! Сегодня я расскажу стихотворение Виктории Андреевой «Ветросвист и боль и хор». Ветросвист и боль и хор ветра, ветреный укор, ветра взмахи постоянны, ветер кружит по поляне. С ветром взлетами ветвей волны восходящих дней исчезают в империи, тают в солнечном падении, исчезают в упоении, голубой звенит эфир. И ночной бежит зефир, ветер облаком летит, ветер рвется вглубь упрямо.